Грудь мальчика красная, покрыта химическими ожогами и волдырями. Ребенок задыхается, хрипит. Мать кричит на деда. «Вы его скипидаром 3 дня мазали? Это же яд, он дышать не может». 4 дня назад у 7-летнего внука начался кашель при простуде. Дед остался с ним, решил лечить проверенным способом – растиранием скипидаром. 3 дня подряд обильно натирал грудь и спину чистым скипидаром. Укутывал в теплое одеяло на ночь. Жгло кожу так сильно, что мальчик плакал. Дед говорил терпеть. На 3-й день грудь покрылась ожогами, началась одышка. Скипидар впитался через кожу. Началось отравление. Ребенок задыхается от паров и отека. Везем в реанимацию. А что врачи обнаружили, даже они не ожидали такого. Что стало с ребенком? Узнайте по ссылке в профиле.